Всем привет! Меня зовут Ирина, мне 43 года. Я худею с веса 137 килограммов и похудела на 42 килограмма. За этой стенкой сегодня спит мой 4-летний крестник, поэтому я буду говорить, наверное, занудненько так. Ну, потому что я не хочу его будить. У меня сейчас вторник, обед, у него сон час. Знаете, очень серьезная тема сегодня, просто очень серьезная, глубокая, о которой нам с вами еще размышлять и размышлять, ждать и ждать. И с каждым из вас, из нас, я надеюсь, это случится, то, о чем я сегодня буду говорить. Но прежде, раз уж тема такая серьезная, знаете, что YouTube можно смотреть на скорости повышенной или пониженной, в смысле, на быстрой и на медленной. Ну вот, например, я сейчас вам говорю, и вы знаете, что вы можете меня ускорить. Я вам сейчас покажу, как это можно сделать, потому что лично я всегда смотрю YouTube, такие говорильческие ролики на скорости 1,5 или даже 1,75. Я так лучше воспринимаю информацию, и ролик быстрее проходит, и я посмотрела, и мне хорошо, и я все поняла. Тем более голос он не искажает этот лайфхак. Смотрите. Вот, посмотрите, идет мое видео. Нажимаем на экранчик, нажимаем 3 вот эти точечки, и выходит вот здесь скорость воспроизведения. Видите? Сейчас обычная скорость. Жмем на обычную и увеличиваем в 1,5 раза. Всем привет, меня зовут Ирина, мне 43 года, и я худею с веса 137 килограммов. Нет, я, конечно, знаю, что многие уже об этом знают, но ведь не все же, но ведь кому-то же это пригодится, правильно? Итак, сейчас я для начала, прежде чем начну свою тему, я покажу вам аналитику своего канала по возрасту. Какого возраста люди меня смотрят. Ну вот, как видите, это люди примерно моего возраста, плюс-минус немножко. По крайней мере, концентрация возраста именно рядом со мной. И это правильно, и это очень хорошо. А я хочу говорить с вами, как вы уже поняли по названию, о старости. Последнее время я об этом часто думаю, я считаю, что это очень и очень своевременно. Даже можно было раньше об этом позаботиться, и тогда я бы не укоротила такой серьезный хвост от своей жизни, которая предстоит мне. Почему так произошло? Да потому что я жила беспечной такой, знаете, безответственной жизнью. Наедала себе килограммы, я жила, ела, и, в принципе, весь вкус жизни у меня заменился вкусом еды. Это очень печально, потому что, нарастив на себе веса целого взрослого человека, с мужика такого нормального, знаете, это жира только столько нарастить, и когда этот жир, сердце твое должно тоже содержать, все органы, системы должны на него работать. Представляете, сколько сосудов наращивает наш организм для того, чтобы содержать наши огромные, увеличившиеся в 2 раза телеса. Насколько сердце должно, нагрузка в 2 раза больше, чем у обычного человека с обычным весом. Более того, я вам скажу, я вам это уже говорила в других моих роликах, что жир, когда мы уже становимся настолько сильно полными, когда наше ожирение 3-й степени уже становится сам чуть ли не гормональной такой субстанцией, которая работает на свое собственное содержание, усиление и укрепление своих позиций. Да-да-да, жир делает так, чтобы его становилось больше, и чтобы ни в коем случае его плотность и его ряды не уменьшились. Жир становится неким гормональным органом. Поэтому, наращивая на себе огромную жировую массу, мы рискуем при срыве набрать себе все в 2 раза больше. Увы. А я хочу говорить о старости. Старость, конечно, бывает всякая. Бывает физиологическая, анатомическая, это естественно. Но вообще, самое страшное, на мой взгляд, это психологическая старость. Я немножечко расскажу об этом. Я, например, в своей жизни встречала людей, которых вполне в их 30-25 лет можно назвать стариками, потому что у них на лице прямо печать несостоявшейся жизни, все у них нехорошо, в жизни просвета нет, и вообще они ворчливые, сварливые. Фу, с такими людьми рядом находиться – это как повинность отбывать. А есть люди уже почтенного такого возраста, 70-80 лет, которые очень поощряют, чтобы вокруг них крутилась молодежь, и они разговаривают с молодежью на одном языке, оптимистичные,
такие вот прям, свои люди, несмотря на то, что разница в возрасте колоссальная. Люди молодые психологически, и я хочу остаться такой же. А, кстати, ожирение очень даже привлекает деменцию, то есть старческое слабоумие в нашу жизнь. Поэтому, если вы не хотите, мне, кстати, ролик об этом тоже есть, что когда мы толстеем, наш мозг худеет. Это научно доказанный факт. Так вот, я задумалась о старости. А, кстати, еще хочу сказать немножко о внешности, да, я вот сказала о психологической старости. Мне кажется, что в современное, в наше время мы отодвигаем, женщина, которая за собой ухаживает, отодвигает эту старость до времен, не знаю каких, потому что сейчас, допустим, 50-60 лет, и запросто можно обратиться к женщине. Девушка, можно вас спросить, который час? Или вы не подскажете? Девушка, да? То есть женщина выглядит так, что ее можно, не получается, не поворачивается язык назвать женщиной. Женщины за собой ухаживают. К счастью, сейчас в наше время есть для этого все, и косметологические всякие разные процедуры. Я, кстати, так и не решилась еще ни на одну из омолаживающих процедур. Оттягиваю этот момент, оттягиваю как можно дальше. Но, тем не менее, я безумно счастлива, что хотя бы есть краска для волос, которая закрашивает седину. А у меня она прорисовалась, первая седина в 18 лет. Ну да ладно. Мне просто кажется, что в советское время наши мамы, женщины выглядели как-то одинаково и не выглядели так молодо, как выглядят женщины сейчас. Да, не было, видимо, такого прямо культа внешнего вида. Но были женщины, которые следили за собой очень-очень-очень и отличались от других. Вот эта вот химия, короткая завивка в советское время, помните, да? Кстати, когда, я помню, мне было 15 лет, и я маме красила веки. Это тени накладывала, да? И вот кисточка веду у нее по верхнему веку, а кожа на веке бежит за кисточкой. И я так подумала, мне 15, а ей было тогда, 23 она меня родила, 38 лет получается. И я думала, что, мама моя была всегда такой. То есть мне казалось, что мама такой родилась, она была всегда вот такой вот. Молодости мама, я вообще ее возрастом никогда не парилась. Это же мама, это взрослый человек. А вот со мной не может случиться таких век, я тогда думала. Меня-то обойдет однозначно, я всегда буду молодой. Всегда буду такой упругой, настоящей, живой, энергичной. Вот так вот мне казалось в детстве, особенно, не знаю, мне казалось, что какие люди есть, такими они всегда и были. У вас такого не было в детстве? Вот наивные мы, наивные. А сейчас мне 43 года, и я говорю о том, что я готовлюсь к старости. А к ней готовиться надо, и чем раньше мы это начнем, тем лучше. Вообще, я сейчас очень надеюсь, что старость у меня будет. Но я бы хотела, чтобы она была для меня не наказанием только лишь, а каким-то особым таким периодом моей жизни со своими бонусами. Я надеюсь, что в любом возрасте у нас есть бонусы. Внуки, не знаю, доживу ли я до правнуков. Моя мама, кстати, стала бабушкой в 44 года. Это практически как я, мне 43. А вот мои дети не торопятся сделать меня бабушкой, и это хорошо. Я не хочу пока. Вот у меня там крестник лежит, мне хватает. А бабушкой быть я пока не хочу. Я хочу пожить для себя, мне это очень нравится, потому что я только сейчас поняла вкус жизни. Кстати, про вкус жизни. У меня такой сегодня сумбурный ролик. Хочу сказать одно, а получается прыгаю с 5 на 10. Я говорила о вкусе жизни. Я его на долгий период своего времени заменила вкусом еды. Представляете, как приоритеты у людей меняются? Кошмар. Дорогие мои, к старости надо готовиться заранее. Чем раньше мы будем думать о том, как мы будем жить дальше, как мы будем себя чувствовать, и опять буду прыгать с 5 на 10. Дело в том, что я очень люблю слушать аудиокниги. И вот однажды занималась своими домашними делами и открыла браузер, набрала слушать аудиокниги онлайн и увидела такую книжку, на которую написала Лариса Аникеева. Она, кстати, современная довольно-таки, 2015 года выпуска. И называется она «Старость меня дома не застанет». Я, к сожалению, не могу оставить на нее ссылку, потому что она не оставляется. Но вы, если наберете слушать книгу онлайн и ее название, то вполне можете ее тоже послушать. Вот эта книга была для меня прям таки поворотным моментом. Я
столько много узнала вообще, и она меня замотивировала, вдохновила, и я хочу жить, и я не боюсь этой старости теперь. Потому что к ней, оказывается, можно быть готовым. Конечно же, там говорится о здоровом образе жизни. Вообще там открываются глаза на очень многие вещи, потому что, во-первых, автор сама врач. Я рекомендую, чтобы каждый из вас эту книгу прослушала, даже если вам всего лишь 20 лет. Ну и тем более, если вам 30, 40, 50, 60, 70. Да. Я до сих пор вела беспечную, безответственную жизнь. И знаете, на что я рассчитывала? На то, что я в один момент, мне повезет умереть раз и все, и не стало меня, для того, чтобы мне, такой здоровой 137-килограммовой туши, не стать обузой для своих близких. Я об этом тоже говорила в своих роликах очень часто. Я уже жить, можно сказать, не хотела. В том весе для меня это была не жизнь, а вообще беда, наказание, ад кромешный. Сейчас я полна энергии, жизни, желания жить. И да, я хочу готовиться к тому необратимому, что происходит с каждым из нас. Я понимаю, насколько это занудно звучит, здоровый образ жизни, но, блин, эти слова настолько золотые, правильные и единственно важные в нашей жизни, когда мы ведем такой разгульный, неправильный образ жизни. Девочки, без правильного образа жизни ничего не получится. Не будет ни здоровой относительно старости, ни хорошего конца. Инсульты, инфаркты – это все результат нашей безответственности к самим себе. И всякие прочие болезни. Вот, например, я посадила свой опорно-двигательный аппарат, но дальше некуда. У меня на правом колене 2-я степень артроза коленного сустава в 43 года. Это же вообще... Да, я заработала его своим лишним весом. Поэтому процессы необратимы. Конечно, я отмотала себе обратно сколько-то лет жизни, вернула, так скажем. Но необратимые процессы, они и есть необратимые. Я понимаю, насколько это неприятно, наверное, звучит готовиться к старости. Но а что здесь, в принципе-то, неприятного? Да, женщина и старость – это очень неправильное, неприятное на слух словосочетание. Но это правда жизни. Потому что, как говорят ученые-мужи, что стареть мы начинаем со скольки там, с 20, с 21 года, наш организм уже стареет. Знаете, есть один момент, который из этой книги меня просто подкосил, шокировал, я даже не знаю, как сказать. Речь идет о храпе. Ну, конечно, полные люди все храпят. Ну, столько жира здесь у нас с вами находится, что просто сдавливает там все, и мы не можем не храпеть. Кстати, я перестала храпеть, когда сбросила уже 35 килограммов, сбросила и перестала храпеть. Но, тем не менее, люди храпят даже и не полные. А это очень опасно. Я не знала, что храп – это настолько опасное явление. Сколько просто колоссальное количество остановок дыхания происходит за одну ночь у храпящего человека. И знаете, что получается? Вот что я для себя нашла нового, что во время остановок дыхания, но организм же борется за то, чтобы утром проснуться, за то, чтобы выжить. И человек не то, чтобы там не отдыхает, он реально борется за свою жизнь. Но дело в том, что во время остановок дыхания вырабатывается очень много гормонов стресса, которые заставляют наши почки вырабатывать много мочи. И поэтому часто храпящие люди кочуют от постели до туалета ночью несколько раз, а пеняют на свой, как они думают, неблагополучный мочевой пузырь. Оказывается, причина может быть в храпе. Вот этого я не знала. И вообще очень много вещей, которые вы можете узнать из этой книги. Просто я прочитала и не могу с вами не поделиться своей находкой. Ладно, я, знаете, наговорила, как, не знаю, тараторка-сорока села и наболтала. Не смогла собрать мысли в кучу и все вам обстоятельно, наверное, рассказать. Поняли вы меня или нет, я не знаю. Но дело в том, что я боюсь все время, что сейчас у меня крестник проснется, и я уже ничего не успею сказать. Ладно, на этом я с вами прощаюсь. Всех вас обнимаю. Желаю вам здоровья, хороших отвесов и готовьтесь к нашему будущему. Держу за вас кулачки. Вообще. Что нанесла?
Понятно, непонятно, сейчас буду монтировать, посмотрим.